Ну что ж, всем привет, ребята, с вами сегодня Тошка, и сегодня я начинаю новый интересный летсплей. Мы будем сегодня делать вот такие красивые бантики. А делаются они очень просто, так что видео будет короткое. Вот такой красивый бантик вы можете куда-то вот так сделать. Некоторые бантики очень бывают простыми. Просто делают и все. А я сегодня вам покажу, как делать вот такой прекрасный бант. Ну что ж, откладываем его в сторону. Для нас просто нужно, вы уже сами поняли, веревку и бумажку. Тут-то немножко нарисовано, сестренка нарисовала на мою бумажку всякие пони-мони. А, кстати, вы еще можете сделать вот такое количество вещей. Смотрите. Я все это сделала сама. Еще большой бант сделала. Вот. Так что сегодня я вас научу делать вот такие банты. Вы уже поняли, что нам нужно. Нам нужна бумага и вот это. Давайте возьмем сперва нормальную бумагу. Пс, Каролина. Ой, Тоша, смотри. Давай быстро, пока ты на паузу поставила, вот это уберем. И на место поставим вот это. Все, я пока пошла. Ну что ж, ребята, давайте делать уже наш вещь. Сперва мы берем вот такую маленькую. И сейчас я вам покажу. Сперва я поставлю нормально планшет. Так что видео получилось. Ну что ж, вот и наша собственная бумага. Остается его сделать вот так. Подождите, я на паузу поставлю. Так, ну что ж, поставила. Теперь давайте делать. Ну что ж, делаем мы вот так. Смотрите, тут-то мы откладываем вот так. Потом по его задней сторонке делаем вот так. И тут-то опять вот так. И опять же. Так и повторяем. Вот у нас готов. Теперь видите? Вот такое у вас получается бумага. Теперь складываем ее обратно. И посерединке мы должны сделать веревочку. Но сперва мы сделаем вот эти вещи, открываем, чтобы получился как бант. Берем мы немножко длинный кусочек нитки. Отрываем ее. Ну что ж, вот такой кусочек. И это будет очень нудное занятие для вас. Ну и сейчас я вам покажу. Вот у нас получилось вот такое оригами из бумаги. Если кто не знает, мы бумагу сделали вот так, вот так. Если кто смотрит только что. Мы достали кусочек вот такой нитки, ребята. Теперь на середину нитки. Вот так мы делаем. Середину нитки и середины бантика. Вот так. Потом крутим его. Смотрите хорошенько, как мы крутим. Мы крутим его очень так. Ну что? Вот. Крутим как-то рандомно. Теперь мы покрутим так, чтобы белые вещи не были видны. И так у вас получается бантик. Так что лучше вам покручивать.
можно на подарок, на какую-то открытку положить этот банк, подарить друзьям или еще кому-то. Так, у меня получился слишком длинный кусок нитки, так что лучше не советую вам слишком длинный, а то нужно его все делать вот так, так. Если вы не знаете, что подарить маме на 8 марта, вы можете подарить, конечно же, открытку, которую сделали сами. И в эту открытку положить сам вот этот бант. Ну что ж, вот и у нас вот так завернуто. Вот. Теперь хорошенько мы заворачиваем вот так сам бант. И вот так хорошенько делаем. Обязательно нужно, чтобы нитка была посередине. Если вы, конечно же, поняли. Ну что ж, а теперь открываем вот тут и так. Вот. И вот тут и так. И у нас получается вот такой бант. Как и этот. Можете сделать сами. Вот такой бантики. Положить куда-то, украсить. И так что я вам желаю удачи. Всем пока. И, кстати, советую вам сделать и такое, и такое. Очень просто делается. И советую вам тоже. Пока-пока!